Блок посту при виїзді з Волновахи автобус зупинився, а люди собі спокійнісінько сиділи, хтось стояв біля дверей. І тут це була така секундна справа: ніхто нічого не зрозумів. Пішли снаряди, прямо таке відео ми бачили по трасі. І цей автобус був розстріляний. Мирні люди, які їхали у своїх справах, вони лишилися життя. Дехто застався живий, а 18 чоловік загинуло. Серед них були діти. Це така була трагедія. Ми відчули війну насправді. Було дуже страшно, коли у мене народився на початку війни маленький внук, і коли задрібіжали шибки від вибухів у будинку. Не знаєш, куди брати ту дитину, куди ховатися, куди бігти. Це було дуже страшно. Ми йшли з роботи на роботу на будівлях наших адміністративних, на мерії, на адміністрації, і ми піднімали очі догори і дивилися, чи висить там український прапор, чи той якийсь незрозумілий, так званий ДНР. І коли там майорів наш український, це було радісно. Я завдячую тим людям, які. Ті скрутні часи вони писали на заборах, на будівлях, малювали українські прапори. Вони писали Я люблю Україну. І як ти йдеш з роботи чи на роботу і бачиш те, то прямо бальзам тобі на серце. На День Незалежності я прикріпила блакитну стрічку, донька її привезла мені, а зайшла до сина на роботу, а він каже, Мамо, це дуже стрьомно, що ти а ми ж все таки носили ті пропорції і вірили. Це було дуже страшно зараз. Ми радіємо і живемо під мирним небом. Ми повинні завдячувати нашим охоронцям, нашим воїнам, українським, добровольцям, солдатам збройних сил, і офіцерам збройних сил України, які своїм тілом фактично собою затулили наше місто. i Кількість це переселенців, які приїжджають до Волноваського району для отримання паспортів українських і паспортів за, ну, за гран-паспортів. П'ять років тому був, був мій перший приїзд в місто Волноваха. Це була одновременно і моя перша ротація, з якої я їхав зі своїм добровольським батальйоном сюди. Въезд полностью погашенные огни, в городе нет освещений, в городе нет людей, сушна канонада. Днем я впервые встретил местных жителей, которые с большой ненавистью, не скрывая, относились к нам, к солдатам и людям, которые с нами работали. Буквально. Требовали, чтобы мы, фашисты, отсюда уехали. Четыре канала ловил у нас в телевизор, и по всем показывали только русские или сепарские каналы. Если даже фильм идет, то «Бегущая строка» не, не переставала рассказывать, что снова утворила хунта и как хорошо в, в этой дырке. То есть информационная борьба была изначально, вот я впервые тогда столкнулся, изначально была не в нашу пользу. Тут рядышком находится Сбербанк, что тогда я видел очередь при переселенцев, беженцев, которых Копом привозят с той стороны, они получают деньги а, от Украины и тут же выезжают. Я а, неделю назад был во Львове. А, тоже ощущение мирного, мирной жизни, что там очень далеко, что здесь. По центральной улице новые фастфуды, они у нас на качественный уровень вышли, благодаря Значит, переселенцам и войне. То есть проблема востока. И почему здесь эти проблемы были в такой форме? Люди пассивные, люди ждут, люди ждут, что кто-то придет и решит за них проблемы. Это не важно. Это, ну, масса, масса есть масса. Она, к сожалению, на востоке не столь активна, как в центре, в Киеве, в Харькове, даже. Даже, к сожалению, в Харькове, вроде бы тоже Восток, но немножко совершенно другая позиция. В Одессе не такие люди. Там тоже чего-то ждут, какого-то чуда, даже на фоне благополучия непонятно. Какого-то чуда всегда ждут. То есть, ну, вот такого ментально здесь немножко выжидательное. Вот, есть такой момент. Вообще-то это наш родной город, потому что вообще-то вот эти приазовские земли были как бы уже освоены именно греками. В 1781 году сюда переселились греки с Крыма, и уже вот здесь они основались. И потом уже дальше стекались все остальные национальности, в том числе и украинцы. Это мой родной город. Я тут родилась, выросла, училась. Ну просто мы, понимаете, мы говорим по-русски. У нас много украинских слов обиходе, Но в основном у нас русский город. Мы тут родились по русским мыслям. Вот. Ну, что я хочу сказать? Спокойный, тихий городок. Мне очень нравится. Он сейчас преображается. Мне очень хочется, чтобы люди жили в мире, в согласии, в ладу. Ну, знаете, сейчас очень тяжелое время. Но хотелось бы, конечно, чтобы у нас был мир, лад. И все люди жили в достатке. Чтоб пенсионерам пенсии добавили. Вот. Ну, я думаю, что, может, в 2020 году и добавят. Вот. Самое главное, что был мир на земле. Мир, дружба между народами. Схит и захит, чтобы они дружили. вообще обожаю всякую тусню эмоционально если честно. Как бы я такой активный человек, да, и когда собирается большое количество людей, особенно когда они разные, от маленького до большого, когда как бы все могут походить, посмотреть, чему-то научиться, им что-то расскажут, это, ну, это очень великолепно. То, что касается Волновахи, здесь не хватает просто каких-то зон отдыха даже элементарных, да, тут молодежи некуда выйти, да, тут нету ни кинотеатров, нету никаких-то увеселительных каких-то программ. Я не говорю про дискотеки, да, это совсем другое каких-то обучающих программ, то есть даже просто элементарно в бассейн сходить, да, люди тоже зависят. Вот у нас недавно, кстати, был большой челленджер, да, это уборка парковой зоны. Наша компания тоже принимала одно из активных больших участий. Мы собрали э, свою команду, как бы э, ну, на хлебозаводе, да, сотрудников мы поехали в парк, убирали, как бы, ну мы были не одни, как бы, у нас было вообще много с Волновахи, разные компании но участвовали в этом проекте. Но это было очень весело, несмотря на то, что пошел дождь, как бы мы даже под дождем это делали. Мы опять же привезли свои булочки маковые, которые все любят, очень, это очень ну, самая вкусная булочка. Вот, ну там пироги привезли, просто людей подкормить, которые там тоже участвовали в этом проекте. Все время поддерживаем все фестивали, которые у нас в городе проходят, не только фестивали, разные ярмарки просто какие-то активности. Мы, ну, очень любим свой город, да, и готовы как бы открыты для сотрудничества с людьми, показать какая наша продукция, просто ну, удивить людей чем-то. Вот, например, нашим хлебными деревьями. Это такая наша наша новая фишка. После этого, когда бы, наше хлебное дерево разбирается, раздается людям. Это только у нас испеченные утренние наши батоны. Поэтому мы с радостью как бы готовы делиться с людьми нашей продукцией. уже опыт есть с каждым человеком, который подходит. Иногда проводим групповые презентации своих книг читателями. Индивидуально с каждым, кто подошел. Ну, по крайней мере, если не переубедить, то червячок сомнений. Чевічок е, попытку, щоб чоловік аналізував, думав, зображав сам, щоб не телевізор за нього думав, а щоб е, у нього якісь е, думки з'являлися е, свої. Дуже сподіваюся на те, що люди приймуть активну участь і кожен мешканець Волноваського району висадить біля своєї оселі ще якісь квіти додаткові, ще якісь клумби. І коли наступному році фестиваль завітає до міста Волновахи, він побачить, що наше місто стало. стала більш квитучим и більше озелененим.